Спрашивают, какая погода у нас весной. Она вот такая, но это погода только этой весной. До этого давно уже ходили в шортах, все ждут лета. Это когда, называется, переехал на юг и погода испортилась. На самом деле, да, эта весна очень дождливая. Вот что-то наподобие ежедневно фактически, ну, очень часто дожди. Плюс прилетал самолет, который вызывал эти осадки. Ну, мы все ждем очень тепла и солнца.